Всем привет! Сегодня мы будем играть в вот такую игру. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой. Ладно, все, начинаем. Нужно выбираться отсюда. Вау, метель. Он встать. С самого начала уже болторез. Может, в этой? Может, он вот здесь вот? Или здесь, в самом таком уголке? Нет. Кто это там шумит? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Клеточка. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо. Показалось. Ладно, нам главное выиграть в этой игре. Напоминаю, если вы не знаете пароль, смотрите рекламу. Мы на это жмем. Так. И все. Так и так делать. Смотрим. И что? Темный экран. Так, рекламу делаем. Как ее убрать отсюда? Ой. Ладно, будем ждать, когда тут. И что мы будем в время делать? Вот тут вон. Все. Дверь открыт. Дверь открыть. Болторез. Ну. Там ничего нет. Что там? Там топор нужен для того, что так. Так, теперь нам осталось найти руку. Так, шпилька. Дверной засов. Шпильки тут нет. Тут нет. Когда она под люком? Твою же мать! Что это за шум прям? Таким тоном. Ну, неправильно. Выключаем и заходим в клетку. У нас есть и шпилька, и засов, и кирка. Завалчих предметов. Так, погоди-ка. Ну что? Что-то здесь не так. Видимо, казалось.
Но пока что мы это проходим на ночью. Дверь открыть. Смотрите. Получается, шпилька была под люком, а мы эту шпильку не скидывали. Сейчас еще пошумим. Твою же мать. Что это за шум? Тут ничего нету. Ладно. Давайте. Все, закрылись. Надеюсь, что панель выключили управление. Вот ящик-то несет. А? Так, Так, погоди-ка. Что-то Что-то здесь не так. Видимо, Видимо, показалось. Все, можем выходить. И раз, два, три, четыре. Когда история застроена на поверхности, а квартиры проверены в Росреестре, Ой, случайно подсказку нажал. Так. Нам нужно открутить шпильку унитаза. Я, в принципе, уже знал, что надо делать. В принципе, берем обычный засов. Запускаем лифт. Черт. Что это за шум? Просто берем. Так, вот так. Пролазим сюда. Ждем, когда лифт поднимется. Давай, быстрее. И все. В принципе, все. Берем рычаг. Живо открывай дверь. Стартуем. Стартуем на побег. На побег. И... Да, мы это сделали. Ага! Где ты, черт возьми? Ну не найдешь меня. Понятно все с тобой. Обижаешь ты людей. Всем пока.